Выездом на место следственной оперативной группы было установлено, что в одном из заброшенных сараев э, села Степового были обнаружены части тела женщины с обез, обезглавленная, э, была отрубана левая рука и часть э, правой ноги. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий было установлено, что это труп женщины, была установлена ее личность, это жительница села Степового, 42 -го года рождения. Дальнейшим проведением следственных действий, оперативно-розыскных мероприятий, негласных следственных розыскных мероприятий было установлено, что к смерти женщины причастна ее соседка, 51 года рождения, которые во время распития спиртных напитков между ними произошел скандал на почве того, что они встречались вместе с одним из, с одним мужчиной. Ну и в результате этого они там поссорились, у них произошла словесная потасовка. Ну, женщина, которая подозревается нами сейчас в совершении преступления, толкнула нашу потерпевшую, ну, она упала, и причина смерти у нас в настоящее время у нас устанавливается. Но обнаружив, что потерпевшая является мертвой, с целью скрыть произошедшее, но ну, она решила ее расчленить и в дальнейшем сокрыть. Э, так сказать, следы произошедшего события. В результате того, что эти части тела были обнаружены жителями села Степового, ну, и было сообщено сотрудникам милиции о том, что они обнаружены, ну, ей это не удалось сделать. В настоящее время нами проводится досудебное следствие по криминальному проважению, возбужденное по статье 115 части 1 проводится ряд судебно-криминалистических экспертиз, устанавливается причина смерти, устанавливается, наступила ли смерть в результате преступных действий нашей подозреваемой, ну и проводится дальнейшие мероприятия.